Nije. Možda nešto sa ruskim povjeta. Soki. Игра такая все-таки больше еще весенняя, потому что качество поля очень сложно было подготовить, поэтому мы понимали, что многое будет определять тот, кто будет выигрывать борьбу, тот, кто будет выигрывать зону подбора. Понимали, что, скорее всего, будет большое количество фолов. Так и произошло, собственно говоря. Više вообще на поле самоуверенно верили в себя и я думаю, с первой минуты было видно, что мы тут не пришли что-то проиграть и что-то другое на ничью. Мы сразу с первой минуты вышли, чтобы победить. Сразу у нас был план на игру обороняться средним блоком, бегать в контратаке. Если не получается играть через середину, делать диагонали. Я считаю, у нас вся игра сегодня получилась. Тем более в первом тайме еще получили удаление у соперников. И за счет этого, я считаю, начали дожимать команду. Удалось так, что мне докторский штаб помог очень сильно, потому что я пару дней не тренировал вообще. И они мне помогли выйти вообще на поле. И так я и забил свои голы. Каждый игрок. Игрок у нас нужен и важен, так что не важно, кто забивает, важно побеждать. Сегодня я забил, следующую игру кто-то другой. Часть второго тайма на одного человека больше и смогли реализовать это преимущество. И даже когда остались в равных составах, я не могу сказать, что как-то уж совсем мы отдали инициативу. Поэтому удовлетворен действиями собственной команды сегодня и в атакующих, моментах, и в плане обороны. Во-первых, я поздравляю болельщиков и кто в нас верил, всех с победой. Это важная для нас и тяжелая победа была. Эмоций очень много. После первого круга мы должны были вернуть свой долг, который случайно был в той игре. И в этом матче мы доказали то, что мы команда.
мы одно целое, мы верим в себя и можем побеждать в таких тяжелых играх. Эмоции зашкаливают. Я думаю, вся команда радуется и довольна этим результатом. Что можно сказать? Большая победа на въезде с Спартаком. А? И надо продолжать в таком же духе. Думаю, если такую будем играть каждую игру, будем много побеждать в нашем чемпионстве. Хорошо.